мой Бог, Господь Иисус Христос. О, Бог, Бог, на Которого я уповаю, Бог, Который меня установил, Бог, Который меня очистил и даровал новую жизнь, даровал Духа Святого, как ходатая, освободил от греха, а мыл, очистил. Дал семью. Мой Бог, я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя за все благодеяния в каждом дне Тебя, мой Бог. И Твой крест. Твой крест. Твоя жертва. Они всегда будут напоминать кто я есть в тебе. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Приветствую, дорогая церковь. Присаживайся. Рад приветствовать всех. Ну да, мне нравится вот среда. Это когда собирается вся семья. Вот по средам собирается вся семья. Здесь нет этих, этих бабушек, которые приходят за пакетами. Здесь нет чужих. Здесь нет тех людей, которые пришли просто уши развезить, кому просто скучно. Здесь есть семья. И это дорого стоит. Знаете, я очень редко бываю на воскресных служениях здесь, в Центральной Церкви. И мне позвонил с утра друг, и говорит, а что ты не в церкви? Я говорю, да, я, в принципе, в кровати. Он говорит, я не, я не понял, что я это, говорит, не понял. говорит, что это не в церкви? И через 40 минут я был в церкви. Слава Богу за друга. Но знаете, хочу засвидетельствовать, вы помните проповедь вообще? Кто помнит проповедь? Обиды. Я сидел, слушал проповедь, да, пастор? Слушал проповедь. И знаете, я задал себе вопрос. Э, в церкви, знаете, я пять лет в церкви, и были эти проповеди уже. Были проповеди об обидах, и я задавал вопрос, на кого я обижаюсь. Это была мама, это была семья, друзья, родители. Я всех перечислял. Но знаете, пришло на сердце, на кого я самое больше обижен за свою жизнь? На Бога. Я обижен был на Бога. И я сидел с самого начала этой проповеди. Я ее потом не слышал. Но я слышал свое сердце. Я за всю жизнь, за все свои 30 с чем-то лет, до сегодня, я 5 лет в христианстве, до сегодня точнее, до воскресенья, я был обижен на Бога. За то, что я употреблял, за то, что я воровал, за то, что я грехи, и все, что я делал во грехе, я винил Бога. Я был обманут. Потому что мне в детстве говорили, все, все у тебя от Бога. Бог создал тебя. И у меня было обманутое междение, что Бог меня создал таким. И все, что я делал, это от Бога. И знаете, я сидел, сколько длилась эта проповедь, и в конце проповеди я попросил у него прощения. Вы знаете, преддверие Пасхи, это такие дни происходят, это не просто один день, это не три дня. А это ты углубляешься в это дней 20, а то и 40. В то, что сделал для тебя Бог. И знаете, так совпало, что размышления идут уже дней 10. У меня тема проповеди сегодня, ну это не проповедь, это слово, за что я благодарю Бога. И знаете, я 10 дней размышляю, за что его благодарить. И как Яна сказала, за все. И все. И говорю, о благодати пошли. Но знаете, я задавал этот вопрос не просто семье, не просто тех, кто в церкви. Я задавал вопросы просто людям, которые не ходят в церкви. За что вы благодарите Бога? И каждый задумается, за что ты благодарен Богу? И первые ответы пойдут, это пойдут по плоти. За вещи, за машину, за семью. Это все плоть. Как оказалось, я 10 дней благодарил Бога за плоть. Но знаете... Иисус умер не за плоть. Иисус отдал свою плоть. У нас есть некоторые. У нас не, есть нечто больше. В нас есть дух. Вот Иисус умер, чтобы даровать нам этот дух. И мы как церковь больше должны переживать о духовных вещах. Больше размышлять о духовном, а не о плотском. Аминь. Ну это так, я просто поделился. Аминь. Вы знаете, преддверие Пасхи. И этот момент всегда трогателен для меня. Особенно тот момент, та картинка, когда Иисус распятый. Когда Иисус висит на кресте. Пророк Исаия давно, когда это случилось, он говорил, 53 глава, с 3 стиха. Он был презрен и умолен пред людьми, муж скорбей, изведавший болезни. И мы отвращались от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что не ставили его. Вы знаете, тут говорится про меня. Я всю жизнь говорил, что я верующий, но я ни, ни во что не ставил Бога в своей жизни. Я всегда говорил, что я верующий, но я никогда не сопутствовал путям Его. И Исаия говорит про это. Исаия говорит именно про это. Что люди не ведают, что творят. Дальше он говорит. Но Он взял на Себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он изъявлен был за грехи наши и мучим за болезни, за беззакония наши. Наказание мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились. Аминь. Вот что сделал Христос. Вот что сделал Христос. Он умер за грех за твой и мой грех. Он умер. И дальше он пишет, все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. Он истазуем был, но страдал добровольно, и не открыл уст своих, как овца, веден был он на заклание, и как агнец, предстригущим его безгласен. Так он не отверст уста своих. Вы знаете, он мне был против. Он настолько смирил свое тело, что он даже слова не проронил. И Влад, я помню, проповедовал то, в ту среду, и он говорил, каким потугом его били. Вы помните, там были такие металлические шины, да. 40 ударов за тебя и меня. И он не проронил ни слова. Дальше ему дали крест, тяжелый крест. И он его нес на то место, где знал, что он будет распят за тебя и меня. И знаете, я всегда себе такую представлял картину, когда висит Иисус, и была толпа. И вот я задавал вопрос, вот он смотрит на эту толпу, вот смотрит на них. А со стороны толпы, когда они смотрели на Иисуса, я размышлял, с каким сердцем они смотрели на Него. Мама смотрела и сожалела. У нее разрывалось сердце, как у матери. Друзья на Него смотрели. Вы представляете твоего друга вот так вот на электрический стул, и ты стул, и ты не можешь ничего сделать. Твоего лучшего друга, с которым, с которым ты прожил три года, и ты не можешь ничего сделать. И много людей, некоторые кричали наоборот, ненавидели его, но Иисус смотрел на каждого человека с довольством. Он знал, что он пришел. И зачем Он пришел. Аминь. Вы знаете, когда Иисус совершил все то, что Богом предначертано, Он пошел в ад. Он взял на себя весь грех, не спустил дух и пошел в ад, чтобы забрать ключи. И Он их забрал. Но это аллилуйя, можно сказать. Да. Знаете, я с Денисом Григорьевичем разговаривал. Он, я спрашивал, что, куда он пошел, что он сделал. Он говорит, у тебя с самого детства, с самого рождения. Еще с рождения Авраама. У всех. Была визитная карточка. Билетик. Проездной. Знаете куда? Вад. Да, прямым, прямым ходом. В ад. И вот Иисус пошел и забрал все билеты, как кондуктор. Собрал все билеты и сказал, они мои, все. Вот за что я благодарен Иисусу. И каждый из вас, я верю, что в это благодарен Ему за это. Он сделал для меня то, что сделал для каждого из вас. Ни больше, ни меньше. Он не лицеприятен. Он сделал все то, что для меня и для вас. И для вас, так и для меня. Если для тебя чего-то ты сейчас не досягаем, то скоро будет. И поверь, будет столько с избытком. Ведь он дает с избытком. Я вчера ехал с братом по рабочим делам. И так что-то разговаривали по работе, по работе, по работе, по работе. И такая тишина, минута. И он поворачивается, а говорит, ты вообще понимаешь? А я поворачиваюсь на него, а мы знаем друг друга шести лет. И знаем много чего знаю. Я говорю, ты понимаешь вообще, что произошло? Я говорю, я понимаю, но я не могу это вообще осознать, как Иисус воздействовал в моей и его жизни. И в его жизни. Слава Господу. Честно. Ну просто здесь семья, я же не буду свидетельствовать, кто я, что я и откуда. Вы уже все знаете это, да, Константин? Поэтому и мне есть за что благодарить Бога. Я был в аду здесь на земле. И как многие здесь, мы были в аду, но он умер и взял этот билетик и разорвал. Аллилуйя. Вы знаете, пророк Осия в 13 главе, в 14 стихе пишет так. От власти ада я искуплю их, от смерти избавлю их. Он говорит смерти, где твое жало? Ад, где твоя победа? Раскаяния в том не будет у меня. И знаете, что, чем хочу поделиться? Вот когда я проживаю мир, в миру, в работе, Я за это все забываю. Я забываю, что я был искуплен дорогой ценой. Я забываю, что на мне есть Дух Святой. Забываю в миру, в каких-то отношениях, в работе. Я забываю, что на мне Дух Святой. Но Господь настолько благ и настолько милостью, что Он всегда, Он всегда с тобой. И Он никогда не оставит. Он никогда не покинет, потому что Его жертва ⁇ это дорогая цена. Он знает, за что заплатил, потому что Он смотрел с довольством на этот подвиг. Это подвиг души, который совершил Христос. В римлянах пишется, мы умерли для греха. Как же нам жить в нем? И знаете, такое вот у меня в голове разногласие. Иисус умер, Иисус забрал ад в свою власть. Забрал грех. Но разве ты не грешишь по плоти своей? Разве ты не совершаешь каких-то ошибок? Совершаешь я не святой. Я совершаю ошибки. Но Иисуса кровь меня омывает и очищает. И покаяние дает свободу. Только покаяние дает свободу. Я это знаю. Только покаяние освобождает. И знаете, я хочу напомнить, с чего я начинал. Вот я сидел, и мое сердце говорило, вот это все, что сделал для меня Христос. И я извинился перед Ним. Я извинился перед Богом за то, что был обманут. Я верю, что я получил свободу. Я верю в это. Я вышел отсюда другим человеком. Это не можно сказать на на здоровье, на каких-то физическом уровне. Но я в сердце получил свободу. Я в сердце получил свободу. И знаете, вот так вот чудным образом это все случилось. Я утром просто спал в кровати. Но Господь побудил человека позвонить мне, набрать. Господь побудил меня приехать сюда и получить слово. Слава Господу. Вы знаете, 1 Иоанна, 5 глава, с 10 по 12 стих. Верующий в Сына Божьего имеет свидетельство в себе самом. В каждом из нас есть свидетельство. Не забывайте об этом. Это новый билетик. У тебя был билет в ад, но когда ты познакомился с Христом, у тебя есть новый билетик. И это свидетельство. Свидетельство, что Он сделал за тебя. И теперь можно с твердостью сказать, ты можешь сказать, смерть, где твое жало? Ты можешь сказать, смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа? Это можешь говорить ты. У тебя есть этот билет. Неверующий Бога, дальше пишется, представляет его лживым потому что не веруют в свидетельство, которым Бог свидетельствовал о Сыне Своем. Свидетельство сие состоит в том, что Бог даровал нам жизнь вечную, и сия жизнь в Сыне Его. Имеющий Сына Божьего имеет жизнь, не имеющий Сына Божьего не имеет жизни. Давайте скажем аминь на это. Это ответ. Это ответ на всю христианскую жизнь. Имей сына. И все мы знаем, мы же семья, мы все взрослые, здесь нет детей. Здесь все в церкви уже прилично. Здесь нет малорожденных, новорожденных. Здесь собралась семья, полноценная семья. Имей сына в своем сердце. Аминь. Денис Григорьевич, ваш выход. <laughs> Молиться. А благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, чтение Святого Духа, да пребудет со всеми нами. Аминь.